Чтобы максимально погрузиться в медитацию, позаботьтесь о том, чтобы 10 минут ближайшего времени вас никто не беспокоил. Примите удобную позу, постарайтесь максимально расслабиться. Вы можете сидеть или лежать, ваши руки не должны быть скрещены. Ладошки направьте вверх. Наденьте наушники с медитацией и закройте глаза. Дышите ровно и глубоко через нос и мысленно при выдохе направляйте свое дыхание в проблемную область. Не пропускайте слова медитации мимо себя. Позвольте им проникнуть в ваше сердце и найти там отклик. Повторяйте исцеляющие слова медитации можно как вслух, шепотом, так и про себя. Постарайся остановиться и проанализировать то, что творится в твоей голове. Твои мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что ты даже не успеваешь заметить, как то и дело критикуешь себя. Эта критика мешает тебе жить полной жизнью, так, как тебе хочется. Ты не такая, какой себе кажешься, ты гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, стань более терпимой по отношению к себе. Относись к себе так, как ты хотела бы, чтобы к тебе относились другие. А теперь повторяй за мной. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Постарайся остановиться и проанализировать то, что творится в твоей голове. Твои мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что ты даже не успеваешь заметить, как то и дело критикуешь себя. Эта критика мешает тебе жить полной жизнью, так, как тебе хочется. Ты не такая, какой себе кажешься, ты гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, стань более терпимой по отношению к себе. Относись к себе так, как ты хотела бы, чтобы к тебе относились другие. А теперь повторяй за мной. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Постарайся остановиться и проанализировать то, что творится в твоей голове. Твои мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что ты даже не успеваешь заметить, как то и дело критикуешь себя. Эта критика мешает тебе жить полной жизнью, так, как тебе хочется. Ты не такая, какой себе кажешься, ты гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, стань более терпимой по отношению к себе. Относись к себе так, как ты хотела бы, чтобы к тебе относились другие. А теперь повторяй за мной. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят, мне достаточно внимания в жизни.